Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я рада приветствовать вас на моем канале, и сегодня речь пойдет о тайских натуральных травяных шариках от кашля. Они могут быть представлены совершенно в разных видах, формах. Помимо вот таких традиционных пакетиков, появились еще и zip-пакеты. Здесь и другой состав. Традиционно, наверное, самыми распространенными, но и они каждый год преображают свой вид. Сначала это были такие плоские бутылочки, а теперь такие изящные флаконы-коробочки с эмбликой. Очень распространены вот такие, более дешевый вариант шариков. Они бывают с разноцветными крышечками в зависимости от состава того ароматизатора или какого-то фрукта или плода, который входит в состав этих средств. Но в любом случае, каким бы ни был этот препарат, это уникальное средство интенсивного действия, изготовленное на 100% из натуральных травяных компонентов. Состав данных препаратов помогает бороться с ангинами, уменьшая боль, с кашлем, облегчая отхаркивание, снимает различные воспаления в ротовой полости, то есть это не только проблемы с заболеванием горла, но если у вас какие-то гингивиты, стоматиты, точно так же можно использовать данные препараты. И вот эти средства завоевали огромнейшую популярность как в Таиланде, так и в Китае, ну и в других азиатских странах. Обычно шарики состоят из сбора трав и растительных вытяжек, в состав которых входят, ну вот если говорить именно вот об этом, со скалопендрой, оставлю его один, входит туда вытяжка из корня лотоса, экстракт косточек горького абрикоса, вытяжка корня солодки, также корица, китайский гал, масло мяты перечной, какие-то еще два продукта, которые я не могу перевести на русский язык, но в описании под видео это все будет. Шарики не содержат сахар, имеют приятный ментолово-травяной вкус. Обычно фасовка таких шариков, которые находятся либо в пластиковом пакете, либо вот в такой изящной баночке, которая сейчас получила распространение, содержится около 33-35 шариков. Это масса 3,5 грамма. Их можно использовать взрослым и детям старше 6 лет. Способ применения простой. Рассасывается одновременно по 2-4 шарика 3 раза в сутки. А при острой боли и интенсивном кашле можно повторять действия через каждые последующие 3 часа до исчезновения болевых ощущений. Может быть, не всегда и не для всех они приятны по вкусу, но у нас у всех вкусовые рецепторы разные. Тем не менее, средство очень и очень эффективно. Я желаю вам, ну, по надобности или без надобности просто попробовать, а если надобность такая возникнет, то получить очень быстрый эффект. Всем крепкого здоровья, всего доброго, до свидания.